Итак, всем привет, с вами Макс. И мы сегодня будем рассматривать строительство кораблей в Space Engineer. И начнем с легкого маленького корабля. Вот сейчас передо мной вот такой вот прототип есть. В принципе, неплохо сделано. Единственное, что мощности у него не хватает чуть-чуть, но двигаться он может. Поэтому мы попробуем показать сегодня сделать новый прототип. Давайте-ка начнем с того, что у нас вот есть такое меню, на котором мы можем нажать на маленький корабль, и нам задаст уже параметр корабля. Вот. Но не забывайте, что это космос, ребята. А в космосе все вещи имеют свойство не останавливаться и бесконечно развивать инерцию. Поэтому, если я толкну вот этот ящик, мы его уже фиг догоним. Будет лететь и лететь. Вот. А на этот корабль я 2 секунды сейчас хочу поставить вооружение. Где там у нас? Пулеметы и ракеты. Пулеметы и ракеты. Так. Вот наш кулемет. Второй. Третий. Вот тут у нас будет ракетница. Мы получили полноценный военный корабль. Итак, полетели. Так. А вот, кстати, наш ящичек. Так. Ого, меня отдача аж поворачивает. Так. Так, у меня получились ракеты заднего назад стреляющие. Ну фигли с ними. Да, точно, назад стреляют. Так. Вот, раз. Вот два. Во, да, вот именно вот так. Кстати, да, можно можно буравить аж бегом, то есть создавать дополнительные кратеры в любом, скажем так, астероиде. Вот можно даже... А у меня фонарика нету, я не ставил на корабль фонари. Гляньте, то есть можно вот так вот продырявить, пробуравить его. Конечно, пролететь будет проблематично, но попробуем. Вот это можно вылазить и собирать. Но мне лень сейчас это делать. Поэтому просто покажу, что вот наша станция. Если какой-то вооруженный корабль прилетает к вашему кораблю, представьте, что вот эта станция это ваш корабль, и делает вот так, приятного будет мало для всех, поверьте. Так что на будущее создавайте так, чтобы вы смогли дать кому-то отпор. Иначе будет куча проблем. Вот, кстати, наш первый прототип этого корабеля. Мы сейчас аккуратненько припаркуемся рядом.
Это был первый прототип, это уже второй прототип. И сейчас я вам покажу просто основу строения, собственно, самого корабля. Вот в этом корпусе у меня зашито, получается, зашиты движки и гироскопер, которые... Гироскопер нужен для того, чтобы вы смогли, как так правильно объяснить вам, для того, чтобы вы смогли использовать систему... Я вам проще покажу, смотрите. Вот даже на старом корабле. Вот смотрите, система, грубо говоря, тормоза другими движками. Он находит инерцию и избавляется от нее. То есть я нажимаю кнопку подъема, у меня работают нижние движки. Как только я отпускаю, срабатывают верхние, не давая, короче, идти нашему кораблю по инерции. Вот смотрите, сейчас я иду вправо, отпускаю, а вот получается слева тормоз, не нажимая другую кнопку. Если бы этого не было, гироскопера, мы бы постоянно двигались в одном и том же направлении, что, поверьте, очень печально. Так, сейчас мы приземлимся чуть-чуть. Скорость на наших аппаратах маленькая, потому что у нас не хватает мощности движка, но в этом видео сейчас я вам покажу, как все-таки сделать большую скорость, как ее разогнать. Итак, по сути мы сейчас будем делать стул, как вам так объяснить, стул на колесах. Так. Новый маленький корабль. У нас появляется вот такой вот блочок, на который мы цепляем кокпит. Кокпит, я сказал. Да. Да господи, боже мой. Что, я его развернуть не могу. Это уже не смешно. Ну, о, наконец-то. Ну, в общем, как-то так. По сути, ставим еще один блок. Так, тут у нас будет тоже красный блок. Сделаем из него красную стрекозу, блин. Вот. То есть, вот у нас идет полоса. На нее ставим гироскопер. И реактор. Все. А теперь нам осталось зашить ее движками. Только заживайте движками по уму. То есть, смотрите. Один вверх, один вниз. Для того, чтобы я уже рассказывал раньше, для того, чтобы хорошо работал гироскопер, и он равнял, скажем так, то, что мы делаем. Потому что, смотрите, любое движение в космосе вы уже просто не остановите, если сильно будет если сильно оттолкнут или по инерции улетит корабль, вы уже просто его не остановите. Поэтому нафиг вам эти проблемы, я считаю. Вот. И поэтому надо ставить по уму их. Так. Тут поставим. У нас будет назад. Да, у нас получился уродский такой кораблик. Я особо сейчас с ним не старался. Это просто, чтобы показать основу кораблестроения. Так. Вот так. Вот так. И мы получаем такой альфа-вариант такого галимого, самого дешевого бюджетного корабелика. Так.
Что там поворачивается, а? О! Самого дешевого бюджетного корабля, но тем не менее рабочего. И даже входящего в пределы мощности, конечно, еще один движок не помешал бы, что мы сейчас и поставим туда. И это маленький движ, то есть их тут много движков можно ставить, много наставлять. Чем больше движков будет, тем выше будет ваша скорость. И есть два вида движков, два вида реакторов. То есть, если вот это маленький реактор, и используется, в принципе, на маленькие маневровые движки, желательно в единицах 1 к 1, один реактор, один движок, тогда вообще эффект будет просто зашикарен. То есть вот наша стрекоза летает. И вот то, что я говорил, сразу вот видно, то, что я уже показывал, тут как работает гироскопер. Гироскопер. Вот, можем вот так передвигаться. Можем вот так вот вертеться. Можем вверх идти. Это у нас передний движок. Можем вниз. То есть такой вот у нас получился херовый кораблик. Ну и ладно. Собственно, я дальше не договорил за движки, поэтому я вылазю из этого капсуля и буду показывать наглядно. Дальше вас только может остановить ваша фантазия. Учитывайте, что движки имеют разную мощь. И реакторы разную производительную мощь. Производную. Вот, кстати, идет генератор гравитации, но на маленькие корабли это бесполезно. Прожектор можно ставить на корабле для того, чтобы вы могли осветить, вот, куда вы, допустим, метеор разрубываете, короче, и вот можете осветить. Антенна, маяк, так, детектор руды, фигня. Так, секундочку. Маленький двигатель, большой движок. Пока поговорим о ходовом. Собственно, большой движок-то у нас есть. Где у нас там большой реактор? Вот. Что все-таки будет, если я сниму вот эти вот два реактора и поставлю громадный вот этот реактрище, блин, я даже не знаю, как назвать его. Да, реактрище будет у нас. Вот, я сейчас уберу, переставлю местами просто. Вот с таким такой охрененно здоровый реактор. Вот. И гироскоперу тут впереди за башней. И поехали. И вот. Где там у нас Т? Ну что ж. Огонь трасса. Тут мощности избыток вообще просто. Летаешь себе как хочешь, тебя ничего не парит. И вес небольшой. Но габариты просто здоровенные. Но вы сами прекрасно видите все это дело. Поэтому есть предложение попробовать брать вот это все дело. Да, отстегнул одно, отсыпалось все остальное. Просто пофаниться. Так, и поставить вот такой сзади охреневший движ. О. Так, немножко неровненько. Так, давай. О. Вот. С тормозным движком. Где там? У нас маленькие подвижки. Так, пулемет нам не нужен. Вот маленький движок. Так, это у нас вверх взлет. Тормоз. Ну, в принципе, я думаю, нам этого хватит. Чисто протестировать. Итак, поворачивать мы все равно можем кабиной. Но тут поворот как идет? Это больше наклон. И вот, смотрите, сразу развитие скорости. 105 метров в секунду. Это пипец просто. Сейчас даже развернемся.
Вы просто без движков, вы не можете вправо-влево смещаться, и вас может заносить из-за этого. Так, ну что ж, к примеру, цель. Вы сразу видите разницу в скоростях, правильно? И тормозные движки работают тоже просто шикарно. То есть с помощью вот такой махины вы можете летать. Но я думаю, она нам нафиг не надо, поэтому есть предложение разбить. Разбить эту сучку. Вот. Для того... Нет, стоп, еще пока не разобьем. Так. Воу. Я начал относить. Хотел два слова сказать о цветоизменении камней. Ну, ой, господи, не камней, а получается фюзеляжа. Для того, чтобы поменять какой-то цвет, вам необходимо посмотреть в управлении, там есть две кнопки. У меня это скобки квадратные, получается, после буквы английской П. В них меняем цвет становления блока. Вот это вот у меня сейчас красный цвет этого, блин, чудо-гастарбайтерского корабля. Так что смотрите сами. Так, ну что ж. Тут смещение капитальное. Ну что, разбиваем эту сучку. Попробуем, нет, по красоте попробуем поманеврировать и все. Так, вот у нас дырка тут в астероиде. Да. Я, по-моему, отбил ему кабину. Просто. Кусок кабины куда-то отлетел. Так вот труп нашего корабля будет вот тут вот. Где-то шныряться. Да, покорцанный корпус чуть-чуть. Да, мы можем обратно поставить кокпит и завести его и полететь. Есть некоторые корабли, которые, в принципе, можно продолжить починить по логике вещей, расставив. То есть этим мы занимались уже раньше. И делали, и все успешно получалось у нас. Но я думаю, в принципе, на этом можно все равно закончить первую серию. Спасибо, что смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Скоро выйдет вторая серия о больших кораблях. Вы посмотрите, а потом уже начнем строительство, скажем так, нашей мечты. Можем вверх идти. У нас передний движок. Можем вниз. То есть такой вот у нас получился херовый кораблик. Ну и ладно. Собственно, я дальше не договорил за движки, поэтому я вылазю из этого капсуля и буду показывать наглядно. Дальше вас только может остановить ваша фантазия. Учитывайте, что движки имеют разную мощь. И реакторы разную производительную мощь. Производную. Вот, кстати, идет генератор гравитации, но на маленькие корабли это бесполезно. Прожектор можно ставить на корабле для того, чтобы вы могли осветить. Вот куда вы, допустим, метеор разрубываете, короче, и вот можете осветить. Антенна, маяк, так, детектор руды, фигня. Так, секундочку. Маленький двигатель, большой движок. Пока поговорим о ходовом. Собственно, большой движок-то у нас есть. Где у нас там? Большой реактор. Вот. Что все-таки будет, если я сниму вот эти вот два реактора и поставлю громадный вот этот реактрище, блин, я даже не знаю, как назвать его. Да, реактрище будет у нас. Вот, я сейчас уберу, переставлю местами просто. Вот с таким такой охрененно здоровый реактор. Вот. И гироскоперу тут перебить за башней. И поехали. Вот. Где там у нас Т? Ну что ж. Огонь, трасса. Тут мощности избыток вообще просто. Летаешь себе как хочешь, тебя ничего не парит. И вес небольшой. Но габариты просто здоровенные. Ну вы сами прекрасно видите все это дело. Поэтому есть предложение попробовать брать вот это все дело. Да. Отстегнул одно, отсыпалось все остальное. Просто пофаниться. Так, и
поставить. Вот такой сзади. Охреневший движ. О. Так, немножко неровненько. Так, давай. О. Вот. Потому что, смотрите, любое движение в космосе вы уже просто не остановите, если сильно будет, если сильно оттолкнут или по инерции улетит корабль, вы уже просто его не остановите. Поэтому нафиг вам эти проблемы, я считаю. Вот. И поэтому надо ставить по уму их. Так. Тут поставим. У нас будет назад. Да, у нас получился уродский такой кораблик. Я особо сейчас с ним не старался. Это просто чтобы показать основу кораблестроения. Так. Вот так. Вот так. И мы получаем такой альфа-вариант такого галимого, самого дешевого бюджетного корабелика. Так. Ну, что там поворачивается, а? О! Самого дешевого бюджетного корабля. Но тем не менее рабочего. И даже входящего в пределы мощности, конечно, еще один движок не помешал бы, что мы сейчас и поставим туда. И это маленький движ, то есть их тут много движков можно ставить, много наставлять. Чем больше движков будет, тем выше будет ваша скорость. И есть два вида движков, два вида реакторов. То есть, если вот это маленький реактор, и используется, в принципе, на маленькие маневровые движки, желательно в единицах 1:1, один реактор, один движок, тогда вообще эффект будет просто зашикарен. То есть вот наша стрекоза летает. И вот то, что я говорил, сразу вот видно, то, что я уже показывал, тут как работает гироскопер. Гироскопер. Вот, можем вот так передвигаться. Можем вот так вот вертеться. У меня получились ракеты заднего, назад стреляющие. Ну фигли с ними. Да, точно, назад стреляют. Так. Вот, раз. Вот два. Во, да, вот именно вот так. Кстати, да, можно можно буравить аж бегом, то есть создавать дополнительные кратеры в любом, скажем так, астероиде. Вот можно даже... А у меня фонарика нету, я не ставил на корабль фонари. Гляньте, то есть можно вот так вот продырявить, пробуравить его. Конечно, пролететь будет проблематично, но попробуем. Вот. Вот это можно вылазить и собирать. Но мне лень сейчас это делать. Поэтому просто покажу, что вот наша станция. Если какой-то вооруженный корабль прилетает к вашему кораблю, представьте, что вот эта станция это ваш корабль, и делает вот так, приятного будет мало для всех, поверьте.
Так что на будущее создавайте так, чтобы вы смогли дать кому-то отпор. Иначе будет куча проблем. Вот, кстати, наш первый прототип этого корабеля. Мы сейчас аккуратненько припаркуемся рядом. Это был первый прототип, это уже второй прототип. И сейчас я вам покажу просто основу строения, собственно, самого корабля. Вот в этом корпусе у меня зашито, получается, зашиты движки и гироскопер, гироскопер нужен для того, чтобы вы смогли, как так правильно объяснить вам, для того, чтобы вы смогли использовать систему, я вам проще покажу, смотрите. Вот даже. Итак, всем привет, с вами Макс. И мы сегодня будем рассматривать строительство кораблей в Space Engineer. И начнем с легкого маленького корабля. Вот сейчас передо мной вот такой вот прототип есть. В принципе, неплохо сделано. Единственное, что мощности у него не хватает чуть-чуть, но двигаться он может. Поэтому мы попробуем показать сегодня сделать новый прототип. Давайте-ка начнем с того, что у нас вот есть такое меню, на котором мы можем нажать на маленький корабль, и нам задаст уже параметр корабля. Вот. Но не забывайте, что это космос, ребята. А в космосе все вещи имеют свойство не останавливаться и бесконечно развивать инерцию. Поэтому, если я толкну вот этот ящик, мы его уже фиг догоним. Будет лететь. Вот. А на этот корабль я 2 секунды сейчас хочу поставить вооружение. Где там у нас? Пулеметы, ракеты. Пулеметы, ракеты. Так. Вот наш кулемет. Второй. Третий. Вот тут у нас будет ракетница. Мы получили полноценный военный корабль. Так, полетели. Так. А вот, кстати, наш ящичек. Так. Ого, меня отдача аж поворачивает. Так. Так, на старом корабле. Вот, смотрите, система, грубо говоря, тормоза другими движками. Он находит инерцию и избавляется от нее. То есть я нажимаю кнопку подъема, у меня работают нижние движки. Как только я отпускаю, срабатывают верхние, не давая, идти нашему кораблю по инерции. Вот смотрите, сейчас я иду вправо, отпускаю, а вот получается слева тормоз, не нажимая другую кнопку. Если бы этого не было, гироскопера, мы бы постоянно двигались в одном и том же направлении, что, поверьте, очень печально. Так, сейчас мы приземлимся чуть-чуть. Скорость на наших аппаратах маленькая, потому что у нас не хватает мощности движка, но в этом видео сейчас я вам покажу, как все-таки сделать большую скорость, как ее разогнать. Итак, по сути мы сейчас будем делать стул, как вам так объяснить, стул на колесах. Так, новый маленький корабль. У нас появляется вот такой вот блочок, на котором мы цепляем кокпит.
я сказал. Да. Да господи, боже мой. Что, я его развернуть не могу. Да ну блин, это уже не смешно. Ну, вот, наконец-то. Ну, в общем, как-то так. По сути, ставим еще один блок. Так, тут у нас будет тоже красный блок. Вот. Сделаем из него красную стрекозу, блин. Вот. То есть, вот у нас идет полоса. На нее ставим гироскопер. И реактор. Все. А теперь нам осталось зашить ее движками. Только зашивайте движками по уму. То есть, смотрите. Один вверх. Один вниз. Для того, чтобы я уже рассказывал раньше, для того, чтобы хорошо работал гироскопер, и он равнял, скажем так, то, что мы делаем,